Новые детские мультфильмы. Купальня для птиц. Маленькая девочка Меган с помощью отца построила в саду купальню для птичек. Сначала она каждое утро наполняла купальню свежей водой, и к ней прилетали много разных птичек покупать в прохладной воде свои крылья и перышки. В одно солнечное утро к Меган зашла подруга Джина и позвала ее играть на улицу. «Джина, — сказала, — нальешь воды птицам позже?» Меган сомневалась, но подруга уговорила ее. Девочки убежали играть. Утром прилетели птицы со всей округи в купальню, но воды не было, и они разлетелись. Когда Меган вернулась, ее отец показал ей одинокую птичку, которая ждала ее целый день. «Эта птичка — твой настоящий друг, ты должна позаботиться о ней», — сказал отец. Меган быстро налила водичку в купальню для птиц, и птичка, очень счастливая, купалась в ней. К огромной радости Меган, все птички вернулись в купальню на следующий день.